Итак, всем привет! Сегодня мы поговорим о проблеме со стуками при проезде неровностей. Мы попробуем в движении воспроизвести эти звуки и записать их на камеру. Не факт, что у нас получится записать все эти звуки, потому что камера может не передавать эффект, который мы слышим ушами в салоне. Двигаясь по новому асфальту, мы, конечно, не услышим никаких звуков, поэтому сейчас мы выйдем на старый асфальт, где есть трещины, какие-то там неровности, горбинки, и послушаем, как стучит подвеска и вообще какие звуки у нас издает автомобиль. Начал замечать звуки впервые на 10 тысячах километров, и, в общем-то, ощущение новой машины начало пропадать примерно с 12-15 тысяч. Обращался я к дилеру по этой проблеме, но, к сожалению, они не признали дефект и сказали, что так и должно работать. Но, в общем-то, машину я покупал новую, поэтому я знаю, как она должна работать. И подвеска до 10 тысяч километров не доставляла мне какого-то дискомфорта. И стыки она проходила, глотала все неровности, и никаких проблем не было. Сейчас же она громыхает, и буквально на каждой неровности, на каждой трещине асфальта все это передается в салон. И ощущение, что что-то массивное, не закручено, громыхает и дребезжит. Под подозрение попала рулевая рейка, и в рулевой тяге обнаружен люфт. Тогда дилер не признал это неисправностью, хотя люфт уже небольшой был, но все-таки это было не так сильно выражено. Гарантия на автомобиль закончилась, и теперь я завтра поеду ремонтировать рулевую рейку за собственный счет. Поэтому сейчас запишем эти звуки и постараемся воспроизвести эту проблему. Сейчас мы свернем на такую вот дорогу с камушками, она совсем не идеальная, и послушаем, как стучит подвеска. Еще я замечаю какие-то вот небольшие такие брякающие звуки при небольшом повороте руля, и как бы резиновый такой вот резиново-пластиковый скрип получается. И это все поскрипывает. Возможно, это подушка, которая находится под аккумулятором, подушка автоматической коробки передач. Она там состоит из резины и пластика, и, возможно, она поскрипывает. Сейчас здесь как-то дефектов особо не слышно. Их слышно только вот на вот таких камнях, вот когда гремит. Когда мы проезжаем крупные стыки, когда мы проезжаем рельсы. Сейчас опять заедем на камни и посмотрим, вот как вот руль себя ведет. Руль вообще болтается, и в последнее время он стал очень легким. Едем по камням, и вот обратите внимание на руль. Снимай руль. Руль, он просто крутится из стороны в сторону, когда мы попадаем на эти камни. И дребезг идет, жесткий дребезг. Конечно, по таким дорогам я не езжу в повседневности, но это для того, чтобы продемонстрировать лучше, как гремит вот эта вот наша подвеска или рулевое управление, рулевая рейка. Сейчас опять выезжаем сюда. И вот оно, поскрипывание тоже тут бывает. И сами вот стуки, ощущение того, что что-то не закручено. Все эти вот камушки, все неровности, они очень сильно передаются на руль. И я ощущаю буквально каждый камушек. Руль ходит ходуном просто. Но это, в принципе, может быть и ненормально, но сам руль
я ощущаю, что он очень легкий. Раньше он был упругий. И даже вот когда я смотрел на другом автомобиле с пробегом около 15 тысяч, то там такой проблемы не было, и руль был очень плотный. То есть на заведенном двигателе руль прям такой плотненький, а у меня он болтается и очень легкий. Я думаю, это все связано с рулевой рейкой, и нужно ее ремонтировать. Завтра я еду на замену, поэтому вот какой-то тоже бряк был непонятный. То ли рулевая рейка, то ли опоры амортизаторов, то ли эта проблема связана еще со стойками стабилизатора. Может быть, какие-то резиновые опоры еще. Сейчас мы поедем и попробуем записать вот этот резиново-пластиковый дребезг, который проявляется на небольших неровностях. Неровности не обязательно какие-то там большие трещины или какие-то там провалы, ямы. Нет, не обязательно. Это может быть просто небольшие перепады, какие-то там небольшие трещинки. И вот этот звук еще воспроизводится при торможении. Сейчас этот звук мы услышали. Естественно, на новом покрытии у нас никаких проблем нет. И то есть мы едем, у нас все отлично. Как только мы выезжаем на дефектный асфальт, мы получаем вот эти вот брякающие звуки. Это, возможно, как раз опора коробки передач. Но второй звук, который меня больше беспокоит, это звук, связанный с рулевой рейкой. И такое ощущение незакрученности, глухие стуки, все это меня беспокоит. Итак, ну вот мы едем сейчас выявлять неисправности с рулевой рейкой. Я думаю заехать в частный сектор и прокатиться, посмотреть, как это все будет громыхать у нас на неровностях. Потому что здесь у нас дорогу починили, и, как видите, асфальт очень новый. Естественно, никаких проблем мы не испытываем. А в частном секторе есть всякие там, короче, выбоины, колдобины, и там будет реально греметь рулевая рейка. Вот видите, здесь вот асфальт новый положили. Естественно, никаких дефектов у нас на асфальте нет. И, соответственно, рулевая рейка у нас тоже не гремит. Сейчас мы съедем в частный сектор. Я там уже знаю, где нас может застучать. Пока мы не испытываем никаких вообще проблем, потому что асфальт ровный. И на ровном асфальте вы никаких проблем, может быть, не заметите. Даже если у вас будет люфт в рулевой рейке, там втулка болтается у вас, и вы это не замечаете на хорошей дороге. Но как только выезжаете на такую разбитую дорогу, то, естественно, все вот эти вот стуки вылезают. Сейчас мы свернем с главной дороги и поедем по частному сектору. Здесь мы только что услышали вот этот резиновый скрип непонятный.
сейчас вот тарабанит прям вообще вот. Есть некоторые ощущения на руле, просто как будто вот что-то вот не прикручено массивное. Тут, конечно, сейчас вот ямки такие вот, волны, мы их будем объезжать. Вот слышите, как громыхает. Какая-то вот раскачка появилась. Она вот влево-вправо машина качается, и даже на новом асфальте. Замечал еще на скорости, ее прям качает сильно. Впереди рельсы, и давайте посмотрим, как ведет себя автомобиль при проезде через них. А в следующем видео мы будем диагностировать рулевую рейку. Так что не переключайтесь и оставайтесь с нами.
До скорых встреч в новом видео. Пока.